Привет всем, друзья! Я сегодня задался таким вопросом. Стоит ли покупать вот такой рекордер Zoom для записи музыки, блогеров, вести YouTube канал, в общем, записывать звук. Если можно купить петличку, то есть если это 3000 гривен стоит, а это 500 гривен, и можно записывать спокойно на телефон. Это очень интересный вопрос, потому что большая цена, разница в цене, и интересно узнать, может быть, достаточно просто смартфона и такой петлички, чтобы делать неплохой звук. Запись уже пошла, я вам ее включу, когда мы будем слушать этот звук. А сейчас пока звук идет из телефона Redmi 8. Так, я сейчас рекордер ставлю аккуратненько здесь. И подключаем. Так, петличку я вешаю себе на рубашечку, как это должно быть. Где-то здесь. Может, высоко я, наверное, здесь чуть поставлю. И подключаем напрямую к своему смартфону. Так. Сейчас, по идее, должен звук идти с этого микрофона. Вот так вот. Вот так вот мы звучим через этот микрофон. Я попытаюсь проиллюстрировать, что будет, если вы будете на улице и будет ветер. Вот такой сильные порывы ветра у нас. Даже у меня в ушах гудит от ветра. Интересно, что там с микрофоном. Вот так вот послушали, чем отличаются эти два микрофона. А теперь давайте послушаем, как звучит вот такой рекордер. Ручной рекордер. Здесь удобно, что показывается уровень записи. Можно выбрать качество записи. В общем, можно с самого рекордера делать всякие манипуляции с этой записью. В принципе, как и с смартфона. Все можно делать тоже. Кроме, конечно, здесь качество намного выше будет. Можно в аудиоформате там выставить самое максимальное качество, которое сейчас здесь стоит, самое максимальное качество. И плюс вы можете регулировать уровень записи. Я записывал на этот Zoom 2 раза свою песню. Так как в комплекте нет пофильтра, я первый раз записывал, просто поставил на стойку для микрофона и записывал свой вокал. И, конечно, все буквы П, Б долбили в микрофон, это ужасно звучало. Но это я потом узнал, когда при прослушивании, при сведении звука. И первый раз у меня было очень громко, я сделал потише, а во второй раз было у меня очень тихо, почти ничего не было слышно. Поэтому с таким устройством придется потратить небольшое время, чтобы изучить, как оно правильно должно работать. То есть это не просто как на телефоне включил запись, и запись пошла. Здесь нужно немножко настроить запись, понять, как работает эта штука. То есть это более профессиональная штука, но и требует знаний и правильного подхода. Давайте так, если вы без всяких аксессуаров начнете записывать это на улице и подует ветерок. Вот, дуем ветром, и что происходит? У меня показывается здесь, что зашкаливает. Поэтому я уже понимаю, что к этому нужен такой специальный пофильтр. То есть вам для записи
ну, как микрофон, вам придется использовать такую штуку. Раз, два. Ну, это специальный P-фильтр. Вот, вы его так должны с этим пользоваться. Либо вешать сюда поролон. Но поролон, конечно же, забирает полезные высокие частоты. Такая штука меньше забирает полезных высоких частот, которые красивый голос делает. Поэтому это самая лучшая штука, чем напрямую, потому что будут все вот эти вот БП долбить в микрофон и сильно будет ужасно звучать. Вам придется долго возиться с этой записью. Но все-таки, я думаю, этот микрофон, он больше предназначен для того, чтобы его поставить где-то в уголку в комнате. То есть лекции какие-то записывать, не прямой контакт из губ. То есть нельзя, чтобы воздух, который вы производите при разговоре, попадал, звуковые волны воздуха, они не должны попадать в сам микрофон. То есть это хорошо, если вы где-то далеко поставите и будете записывать все, что происходит в комнате. Но в нашем случае, для меня лично, мне необходимо, чтобы слышно было только мой голос. В первую очередь, только мой голос. Поэтому, и вот вы решите сами, стоит ли покупать, в каких случаях стоит покупать такой зум, либо просто достаточно купить петличку. А может быть, вам достаточно просто записывать звук с встроенного микрофона обычного смартфона. Вот вы решите, подумайте и напишите в комментариях, в каких случаях необходимо купить зум, в каких нет. И подписывайтесь, оставляйте комментарии, полайкайте, и я вам буду за это благодарен. Спасибо, до свидания.